Киев оказался во тьме и холоде после массированной атаки России на энергетическую инфраструктуру Украины. По данным украинской энергокомпании ДТЭК, в субботу без электроснабжения остались около половины миллиона жителей столицы. Жилые районы Киева погрузились в темноту, многоэтажные дома стоят без света, движение на улицах освещают лишь фары автомобилей, повсюду гул дизельных генераторов. Экстренные отключения электроэнергии были введены по всему городу. Как сообщили в государственной компании «Укрэнерго», ударом подверглись энергетические объекты. В результате были задействованы аварийные графики отключений. Это произошло на фоне температур, близких к 0 градусов. Россия атаковала Киев и другие регионы сотнями ракет и беспилотников. Удары были нанесены накануне встречи президента Украины Владимира Зеленского с президентом США Дональдом Трампом, которую Зеленский ранее назвал ключевой для обсуждения путей завершения почти 4 лет войны. Президент Украины Владимир Зеленский направляется в США на переговоры с президентом Дональдом Трампом. Встреча пройдет во Флориде и будет посвящена поиску компромиссных решений по мирному урегулированию войны с Россией. Об этом Зеленский сообщил в аудиосообщениях журналистам, отметив, что рассчитывает на содержательный и практичный разговор с американским лидером. Перед встречей с Трампом глава государства планирует провести телефонные консультации с европейскими лидерами, чтобы заранее согласовать позиции и ключевые подходы. Кроме того, по пути в Соединенные Штаты Зеленский сделает остановку в Канаде, где у него запланированы переговоры с премьер-министром Марком Карни. Там же ожидается совместная беседа с представителями ряда европейских стран. В Киеве подчеркивают, что дипломатическая активность последних дней направлена на укрепление международной поддержки Украины и поиск конкретных шагов, которые могли бы приблизить завершение войны. Сейчас мы летим во Флориду, США. По пути мы сделаем остановку в Канаде, где я встречусь с премьер-министром Карни. Мы также планируем провести онлайн-беседу с европейскими лидерами, чтобы обсудить все вопросы, проинформировать их и обменяться подробностями документов, которые я буду обсуждать с президентом США. Мы должны работать над минимизацией нерешенных вопросов. Сегодня для Украины и ее народа существуют четкие красные линии. Я уверен, что есть компромиссные предложения от американцев. Мы их знаем. У нашего врага, вероятно, есть свои цели, и мы о них знаем тоже. Эти вопросы крайне деликатны. Территории. Запорожская АЭС. Вы знаете мою позицию. Мы ничего юридически не признаем. Сегодня Россия показала, как она реагирует на мирные переговоры между Украиной и Соединенными Штатами, направленные на прекращение российской войны против Украины. Они начали массированное наступление на Украину. По мере того, как мы приближаемся к мирным переговорам, Россия ясно дает понять свой ответ. Самое важное сейчас. Дело в том, что если мы предпримем определенные шаги, мы должны обеспечить надежные гарантии и гарантировать свою защиту. Зеленский также заявил, что именно предлагаемые Вашингтоном гарантии безопасности остаются решающим элементом для устойчивого мира, а их уровень зависит от того, что Трамп будет готов предложить. Ранее президент Украины подчеркивал, что гарантии безопасности со стороны США должны быть закреплены решением Конгресса, чтобы не повторился сценарий с Будапештским меморандумом. На всей нашей территории должно быть безопасное небо плюс остановка огня, по крайней мере, во время выборов или референдума. Референдум – это тот же процесс, что и выборы, где люди повсюду должны иметь возможность прийти и проголосовать. Люди повсюду – наши военные, наши гражданские лица и те, кто находится за рубежом. Присутствие наблюдателей повсюду также имеет решающее значение. Европейская поддержка сейчас для нас крайне важна. Нам не хватает дополнительных систем ПВО. И это ясно. Они это знают. И они получили от нас все подробности. Нам необходимы стабильные поставки систем и ракет. Нам нужно больше ракет, потому что Россия атакует с помощью большего количества беспилотников и ракет. Премьер-министр Канады Марк Карни объявил о предоставлении Украине дополнительной экономической помощи на сумму $2,5 миллиарда. Об этом он сообщил во время совместного выхода к прессе с президентом Украины Владимиром Зеленским. По словам Карни, выделенные средства должны помочь Киеву разблокировать дальнейшее финансирование со стороны Международного валютного фонда. Встреча состоялась в Галифаксе, в канадской провинции Новая Шотландия. Добро пожаловать! Спасибо, что уделили нам время в этот решающий момент процесса. Под руководством президента Зеленского у нас есть условия, возможность справедливого и прочного мира. Но для этого необходима готовность России. А варварство, свидетелями которого мы стали ночью,
нападение на Киев, показывает, насколько важно, чтобы мы были с Украиной в это трудное время и чтобы мы создали условия для этого справедливого и прочного мира и подлинного восстановления. Сегодня мы объявляем о дополнительной экономической помощи Украине на сумму $2,5 миллиарда, которая поможет разблокировать финансирование от МВФ, Всемирного банка и Европейского банка реконструкции и развития, чтобы начать процесс восстановления. У нас запланирована важная двусторонняя встреча, а затем виртуальная встреча с нашими коллегами из коалиции желающих. Сейчас мы находимся на заключительном этапе очень важных переговоров с президентом Трампом. Для Владимира Зеленского это была промежуточная остановка по пути в США, куда он направляется на переговоры с президентом Дональдом Трампом во Флориде. Зеленский отметил, что рассчитывает найти компромисс по параметрам мирного урегулирования и завершения войны, развязанной Россией. Он добавил, что среди ключевых тем будущих переговоров – гарантии безопасности и вопрос территориального контроля после прекращения боевых действий. Большое спасибо. Спасибо, что пригласили нас, Марк, премьер-министр. Прежде всего, спасибо за вашу поддержку. Спасибо за ваши слова о сегодняшней атаке. Это было действительно очень тяжело. Россия запустила более 500 беспилотников и десятки ракет. И я благодарю за противовоздушную оборону. Эта атака, опять же, ответ России на наши мирные усилия. И это действительно показало, что Путин не хочет мира, а мы хотим мира. Он человек войны, но боится говорить об этом публично. Но мы видим шаги, и нам нужно остановить эту войну любыми способами. И нам нужны две вещи – давление на Россию и достаточно сильная поддержка Украины. Мы поговорим об этом. Мы поговорим о противовоздушной обороне. И действительно, за последние недели мы сделали хорошие шаги в дипломатии. Но мы не можем жить в иллюзии, что это даст нам возможность уменьшить противовоздушную оборону. С Россией это не работает. В свою очередь, Путин заявил, что, по мнению Москвы, украинские власти не стремятся к мирному урегулированию конфликта. Об этом он сказал в субботу, 27 декабря, во время посещения одного из командных пунктов российских войск. Мы видим, на Западе тоже появились умные люди, которые рекомендуют киевским властям принять достойные условия завершения конфликта и предоставляют хорошие базовые условия для обеспечения безопасности Украины на длительную историческую перспективу. Условия восстановления отношений с Российской Федерацией и восстановления экономики Украины. Но мы видим, что и сегодня, к сожалению, главари киевского режима не спешат решать этот конфликт мирными средствами. И если киевские власти не желают закончить дело миром, мы решим все стоящие перед нами задачи в ходе специальной военной операции вооруженным путем. Президент США Дональд Трамп в интервью «Политика» заявил, что любые существенные шаги Украины от военной помощи до дипломатических инициатив будут зависеть от его одобрения. По его словам, Киев не может рассчитывать на поддержку США, пока Вашингтон не согласует ключевые решения. Трамп также выразил сомнения в действиях президента Украины Владимира Зеленского и подчеркнул, что США остаются главным арбитром в вопросах помощи и мирного урегулирования. Интервью прозвучало на фоне подготовки к возможной встрече Трампа и Зеленского, где стороны намерены обсудить рамочный план по безопасности и восстановлению Украины. «Политика» отмечает, что такие заявления указывают на более жесткую позицию Вашингтона и вызывают обеспокоенность у европейских партнеров, поскольку ставят под вопрос традиционные принципы трансатлантической поддержки. Президент Украины Владимир Зеленский допустил, что Дональд Трамп может приехать в Украину, чтобы поддержать возможное мирное соглашение. В интервью Axios он заявил, что Витков и Кушнер готовы посетить Украину и представить детали мирного плана, который может предусматривать референдум по территориальным вопросам. При необходимости, отметил Зеленский, свою позицию в Киеве может изложить и сам Трамп. Встреча двух президентов намечена на это воскресенье во Флориде. Главная тема – обсуждение почти готового мирного плана, включающего меры по безопасности и экономическому сотрудничеству. По данным издания, Россия согласна на перемирие, однако ключевые вопросы по территориям остаются открытыми. Переговоры продолжаются, окончательного соглашения пока нет, но встреча в Мар-а-Лаго может стать важным шагом к миру.
Американские исследователи, проанализировав коммерческие спутниковые снимки, сообщают о вероятном размещении российской баллистической ракетной системы средней дальности «Орешник» на территории бывшего военного аэродрома Кричев-6 в Могилевской области Беларуси. Уверенность оценки около 90%. Эксперты указывают на характерные признаки инфраструктуры, включая железнодорожную точку разгрузки, замаскированные позиции и объекты охраны. По имеющимся данным, «Орешник» может нести как обычные, так и ядерные боеголовки и обладает дальностью, позволяющей поражать цели на большей части Европы. Ранее белорусские власти заявляли, что комплекс заступил на боевое дежурство в декабре, называя его элементом стратегического сдерживания. Размещение российских ракет в Беларуси повышает напряженность в регионе, расширяет потенциальную зону угроз и вызывает обеспокоенность у Украины и стран Запада, которые рассматривают этот шаг как очередное проявление военной интеграции Минска и Москвы. В Санкт-Петербурге силовики задержали более 70 человек по подозрению в дискредитации российской армии. По данным источников, группа действовала под видом религиозной организации «Школа единого принципа», которая, как утверждается, была создана в Украине и проводила закрытые регулярные встречи. На них участники обсуждали СВО, молились за победы ВСУ и здоровье Владимира Зеленского, а также просили высшие силы помешать действиям российской армии в ряде регионов. Предполагаемым руководителем организации называют петербургского педагога, главу Института управления образованием Ольгу Даутову, ранее публично говорившую о светлых принципах и уроках любви. При этом, как сообщается, участники старались не афишировать свои взгляды, опасаясь внимания правоохранителей. После рейда в Адмиралтейском районе всех задержанных опросили и отпустили, сейчас идет проверка, по итогам которой им может грозить до 10 лет лишения свободы. Соединенные Штаты нанесли авиаудар по позициям ИГИЛ на северо-западе Нигерии. Операция, проведенная по приказу президента Дональда Трампа, была согласована с нигерийскими властями. Трамп заявил, что удар стал ответом на целенаправленные убийства христиан и подчеркнул, что ранее предупреждал боевиков о последствиях. По данным правительства Нигерии, атаке подверглись 2 лагеря ИГИЛ в лесу Бауни в штате Сокото, где находились иностранные боевики, прибывавшие из региона Сахеля. Сообщается, что использовались беспилотники МК-9 Reaper и 16 высокоточных боеприпасов с ГП с наведением, запущенных с морских платформ в Гвинейском заливе. После удара стало известно, что как минимум 3 американские крылатые ракеты «Томахок» не достигли целей и упали вдали от районов активности террористов. Обломки и не разорвавшиеся боевые части обнаружили жители возле города Оффа в штате Квара. При этом повреждены жилые дома. Нигерийский аналитик по вопросам безопасности Авал Абдуллахи заявил, что при ударе по структурам, связанным с ИГИЛ, США следовало сосредоточиться на лесу Самбиса на северо-востоке, а произошедшее привело к ущербу для мирных жителей. Если ИГИЛ собирались атаковать, то это должно было произойти на северо-востоке, в лесу Самбиса. Даже на северо-востоке оно не должно быть сосредоточено на каком-то конкретном районе, а именно в лесу Самбиса, где находятся группировки Боко-Харам и ИГИЛ. Именно на этом должны были сосредоточиться США, пытаясь выяснить их местонахождение. Если бы США это сделали, все нигерийцы были бы им за это благодарны. А в Сокото нет этой группировки, это северо-западная часть Нигерии. Пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левитт сообщила, что готовится во 2-й раз стать мамой. Радостной новостью она поделилась в соцсети, опубликовав фото у рождественской елки, на котором заметен округлившийся живот. Левитт также написала, что они с мужем ждут девочку, которая должна родиться в мае. Самый лучший рождественский подарок, о котором мы могли только мечтать. Девочка, которая появится на свет в мае 2026 года. Мы с мужем в восторге от того, что наша семья пополнится, и с нетерпением ждем, когда наш сын станет старшим братом. Мое сердце переполнено благодарностью Богу за благословение материнства, которое, я искренне верю, является самым близким к раю на земле. Я также чрезвычайно благодарна президенту Трампу и нашему руководителю аппарата Сьюзи Уайлз за их поддержку и за создание благоприятной для семьи атмосферы в Белом доме. 2026 год будет замечательным, и я так рада стать мамой девочки. Высокопоставленный представитель администрации Трампа рассказал Fox News, что Левитт останется на своем посту еще несколько месяцев, и это может сделать ее первой беременной пресс-секретарем Белого дома в истории. Кэролайн и ее муж уже воспитывают 1,5-годовалого сына Ника, а также, как отмечается, давно мечтали о большой семье. Супруг Левитт – предприниматель в сфере недвижимости Николас Ричио из Нью-Гэмпшира. Ему 60 лет, он на 32 года старше жены. Пара официально поженилась в январе 2025 года, за несколько дней до 2-й инаугурации Дональда Трампа.